Однажды гуляя по парку с Николь мы кое-что нашли. <связывая> <связывая> Смотри, а что это вот такое кругленькое здесь? Это яйца? Смотри, сколько здесь яиц. Что это такое? А ну... Это яйцо. Сейчас мы положим их в одеялко, поставим под лампу, чтобы они согрелись. И будем смотреть, кто же из них вылупится. Друзья, а как вы думаете, кто в этих яйцах? А ну давайте посмотрим еще внимательней. Я вижу на яйцах какой-то рисунок. Он очень похож на динозавра. Я слышу какой-то звук. Ой, они начинают вылупляться. Ну ладно, придем еще чуть попозже. Так, ну что тут у нас? А, -а, а, почти все яйца пустые. И все, кто был в них, куда-то пропали. А ну-ка, кто-то направляется к домику маленькой Кити. Друзья, а вы ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И мы расскажем вам, что будет интересного в следующей серии. И кто же вылупился из этих яиц.